Привет, друзья! С вами вновь программа «Новостенок». И мы ее ведущие Керам и Диана. Как ваше настроение, ребята? У нас с Керамом новогоднее, боевое. Верно, ведь позади учеба, а впереди длинные каникулы, когда можно бездельничать и веселиться. А еще Новый год я люблю за возможность получать кучу сладких подарков. За елочные огоньки и запах мандаринов. Но, пожалуй, самое главное чувство, которое нам дарит Новый год, это ощущение чуда, сказочных событий. Ощущение такого, если у кого-то еще нет, то оно непременно появится после просмотра нашей новогодней сказки. Храбрый Колобок стучится в двери к нам, а вместе с ним его бабка и дед и другие сказочные персонажи. Ну что ж, новогодние чудеса начинаются. Говорят, под Новый год, что не пожелается, все всегда произойдет, все всегда сбывается. Даже сказка наяву может приключиться. Начинаем сказку мы, в ней есть чему учиться. В небольшой избушке на лесной опушке мирно поживали и чудес не знали. Старый дед и бабка. Но однажды утром все переменилось. Перед Новым годом сказка приключилась. Старушечка моя, что-то пропадаю я. Ну-ка, старый, не болтай, лучше с тестом помогай. Вот совсем я не здоров. Я помочь тебе готов. Растопи-ка, старый, печь. Колобка хочу испечь. О, колобку ж я страсть люблю. Печку живо истоплю. Получись наш колобок, сладким да хрустящим. Испекись наш колобок, чудом настоящим. Расчудесные дела печет бабка колобка. Мы на чудо поглядим, а потом его съедим. Разрезвился ты с утра. Вынимай, уже пора. Ну-ка, с ложкой погоди. Ты сначала остуди. Ой-ой-ой-ой, больно. Ничего. Вот так чудо. Боже мой. Посмотри-ка, он живой! Чудо это или нет? Но сорвался мой обед! Здравствуй, бабушка и дед! Нет, совсем я не обед! Непростой я колобок! Буду вам я, как внучок! Вот так радость, удивление! Час пришел моим мечтам! И не ждали, не гадали, а случилось счастье нам. Сколько лет живем мы вместе, нет ни дочки, ни сынка. А теперь под старость нашу получили мы внучка. Вот уж радость, это точно. Все свершилось, верь, не верь. Но решить придется срочно.
Что ж обедать нам теперь? Тьфу ты! Ну ты старый дурень! Ну, займи-ка ты внучка! Побегу-ка я в курятник, вам зажарю петушка. Садись, внучок, на лавку. Знаешь, скоро Новый год, а на Новый год все дети водят дружный хоровод. Ёлку ярко наряжают, а коньками мишурой. Ох, а ёлки-то и нету. Что же делать? Ой-ой-ой. Слушай, внучек, ты сиди здесь, ну а я бегом в лесок. Ёлку дивную, лесную, вам доставлю за часок. Сейчас большой топор возьму. Ой, скрутила. Не могу. Снова мой радикулит. Ой, спина моя болит. Ну-ка, деда, не шути. Полежи-ка на печи. Косточки свои погрей. Как же елка? Что же с ней? Ты немного полежи, свою спину подлечи. А потом с тобой вдвоем мы за елочкой пойдем. Правда, внучек, полежу. Спину снова подлечу. Заболел серьезно, деда. Не поправится к обеду. И если так спина болит, точно этот радикулит. Не видать нам елочки зелененькой в иголочках, в ярких бусах, огоньках, звездочках, в больших шарах. Ой, топор! Что ж, елочек в лесу не счесть. Схожу за елкой сам. Принесу я елку вам, самую пушистую, самую душистую. Ой, это слишком велика. Ой, здесь оборваны бока. Где же ты, пушистая елочка, душистая? Пожалуй, и еда.
ворон съесть или колобка. Колобочек, колобок, съем-ка я тебя, дружок. Ой, нет, меня съедать нельзя. Убежал от деда я и от бабушки ушел. Я за елочкой пошел. Елочку душистую я в лесу найду. К бабушке и дедушке быстро побегу. Засияет наша елка, заблестят ее иголки. Встанем в дружный хоровод, вместе встретим Новый год. Каждый год в лесу одна я, и доселе никогда Новый год не видела. Ну раз так, давай-ка, топай с нами, бабка Лёшка. Вместе елочку найдем, к деду с бабушкой пойдем. Будет шире хоровод, веселее Новый год. Вот стало холодать, а съестного не видать. Как же зиму мне прожить? Остается мне тужить. Ой, снова слышу рев дракона. Зеленый братец, что с тобой? Ну-ка слезы прекращай, лучше телом помогай. Ого, я помочь, конечно, рад. Объясняй, какой расклад? На опушке, на лесной, ворон жирненький парит, а с ним рядом колобок, свежий и румяный пок. Был бы вкусный нам обед. Но яга идет он вслед. Яга? Это проблема, ведь обеда только два. Ворон мне, ну, а тебе бы уступил я колобка. Зубы не сломал бы, дракоша, слабо ворону целиком. Что болтать? Давай за дело. Как же быть тогда с егой? Точно, найди на решение. Лектор. Ну что же, полежу. Я ж тебя, я сухой березой хорошенько придавлю. Для чего мне так страдать? Ягу ты позовешь на помощь. Она к тебе, а я их хватит. Ну, лиса, ну, голова, мне с тобою повезло. Так, ложусь. Притапливаю. Что-то больно тяжело. И тут сажусь в засаду. Подожду свою награду. Маленькой елочке коротко зимой. Елку пушистую мы возьмем домой. Карбузы повесим. Весело, весело встретим Новый год. Помогите! Пропадаю! Под березкой погибаю! Ой, гляньте! Дракош привалил! Здесь нужна ух, боль, ай, сила! Карр! Мы возьмемся вместе дружно! Дракоше нужно, карр! Хоть и очень мы малы, знаем, дружбой мы сильны. Раз, два, карр! Взяли, березоньку подняли. Раз, два, взяли, березоньку подняли. Вот, спасибо вам, друзья! Чуть не поломался я, а ведь честно вам признаться, вам я хотел питаться, да еще лиса-плутовка,
обманула меня ловко. Тут уж не до угощения. Я прошу у вас прощения. Мы тебя, дракон, прощаем. Вместе с нами приглашаем. Елочку в лесу найдем. К деду с бабушкой пойдем. Будет шире хоровод, веселее Новый год. Ну, а где кума-лисица? Не да. Желай повиниться. Я, признаться, замышляла злое дело. Да не знала. А теперь запомнить нужно. Победить злодеев дружба. Если сможете, простите. И меня с собой возьмите. И тебя, лиса, прощаем. Вместе с нами приглашаем. И елочку в лесу найдем. К деду с бабушкой пойдем. Будет шире хоровод, веселее Новый год. Спасибо. Только где ж ее найти? Видно, сбились мы с пути. Забудились, карр! И теперь начинается метель. Как бы нам не околеть. Что ты, бабка? Мы под елкой впятером злую вьюгу переждем. О-хо-хо-хо-хо! На дворе уже зима. Нужно, чтобы детвора с горки весело катились. Баба снежная лепилась. Санки ехали с горы, мчались по ледку коньки. Снег, конечно, хорошо, только не замерз никто. Ой, гляди, сидит ворона, с ним лиса, дракон зеленый и яга. Ой, а кто же ты, дружок? Здравствуйте, я Колобок. Как попали вы сюда, озорная детвора? Мы за елочкой пошли, подходящий тот ты не нашли. А теперь мы заблудились. Карр! Здесь от вьюги мы укрылись. Лишь дремучий лес кругом. И не знаю, где мой дом. Ой-ой-ой. И от бабушки ушел. И от деда убежал. Я за елочкой пошел. Разрешение спрашивал. Ой-ой-ой. А ведь за непослушание неизбежно наказание. Скоро-скоро Новый год. Веселится весь народ. Нужно бы ребят простить. Да. К деду с бабой отпустить. Прощайте. Ладно, ладно уж, прощу. Да и елку подарю. Елка! Самую пушистую. Самую душистую. И послушный, и проказник. Пусть получат дети праздник. Станут вместе в хоровод. Дружно встретят Новый год. Вот она, красавица лесная. Огоньками празднично сияет. Пусть же каждый елки огонек вам добра и счастье принесет. Пусть счастливым будет Новый год. Пусть не знает горя весь народ. Пусть всегда звенит ребячий смех. С Новым годом! С новым счастьем всем! Вот он! Вот он, хулиган! Я тебе сейчас задам. Колобочек, Колобок, испугал ты нас, внучок. Все сугробы обходили, сами чуть
не заблудили. Я за елочкой пошел, подходящей не нашел. Вы простите, Колобка, непослушного внучка. Ход и елки не нашел, но зато друзей обрел. Ну-ка, елочке скорей, позови своих друзей. Станем вместе в хоровод, дружно встретим Новый год. Снег полет.